с Адиной сейчас встретились, она пригласила меня в баню и на педикюр. Видите, как надо приглашать землянскую на встречу, а то они, давай встретимся. Ну, а видишь, человек такой сразу, так, баня, педикюр, дорогая, что хочешь, да, красавица? Так вот, мы сейчас вот как раз вот обсуждали с Адиной о том, что, ну вот, у Джу очень хорошо получается собирать, донатить, ну, на донаты деньги, да, там за 3 часа, говорит, $150 тысяч собрала. Я такая, что? И я, знаешь, что сегодня точно поняла, что ни в одной стране я такого не видела. Да, то есть кыргызы очень-очень-очень такие сердобольные и очень любят помогать. Причем даже далеко не богатые люди, но они всегда делятся, ну, садаха называется, и закят, да, у мусульман. Так что я перед вами снимаю шляпу, кыргызы. Благодарю за все. Кыргызстан forever, алга, как они говорят.